что, гоночный день в Мельбурне и очень сильный ветер. Дождь обещают, но обещают примерно на 7-8 вечера, а старт будет в 4:10, так что по идее к 6 должно закончиться. После квалификации накануне дождь тоже шел, так что может быть сегодня гонку обойдет, но вот ветер уже сейчас сильный, за 4 часа до старта. И порывы вот там на озере прям реально внутри Альберт-парка волны, барашки, там лебеди несчастные на них колеблются, так что не знаю, что будет в гонке. Машины Формулы-1 современные из аэродинамики, конечно, очень чувствительные, может задуть. Вот обратите внимание, тот самый Астон Мартин здесь, который расписывал Дэна Рикьярдо и Макс Ферстаппен. Мы видели в самом начале, в центре города, там, где большая культура городских граффити, тегов. И вот мы видим здесь всякие животные: динго, кенгуру, эму. Кстати, жуткая зверюга, мы с Матыскиным подверглись фактически нападению этого эму. Это была очень смешная история. А вот это тот самый Кони Бэджер, вот которым иногда дают прозвище самому Дэну Рикьярдо. Вот, соответственно, он помог разрисовать. Но я так предполагаю, что его-то роль больше вот эти вот молекулы были вполне в роли современного искусства. Я бы лично вот это бы мог нарисовать, а вот это нет. Я думаю, что Дэн тоже. Но неважно, в любом случае машина стоит, конечно, больше, чем новая. Теперь местная звезда приложила к ней руку, и вот она здесь, видите, стоит в парке на пути публики, и огромное количество людей с ней фотографируется. Вот еще одна болельческая зона. Обратите внимание на небо, какой низкие облака, то есть частично есть свет, а частично прям темные тучи, так что еще неизвестно, какая будет погода. Вот у меня спрашивали болельщики марки Рено, говорят, а почему все суперкары дорогие выставляли свои машины, а Рено не выставляет? Ну, вот нашел я то место, где Рено тоже выставляет, видите. Во-первых, здесь болид тоже, ну, не самой первой свежести, но ничего. Болельщикам так близко в любом случае интересно увидеть. Вот нынешние пилоты здесь сфотографированы. Ну и, собственно, несколько дорожных машин. Они, конечно, у Рено поскромнее, там есть Clio RS, но в основном такие семейные, мягко говоря. Или даже вот утилитарная вагонетка. Что у нас тут есть еще? Вот Pit Stop Challenge. Это болельщики могут на время посоревноваться в том, как меняются колеса. Там все, пневматические гайковерты, все как надо. Очередь, конечно, большая, но зато могут своими глазами увидеть, как все это дело происходит. Даже вон на время, видите, там. Обратите внимание, готовятся, засекают время, и потом 3, 2, 1, пошел, поехали. Те, кто быстрее всех справился, получают даже какие-то призы. Здесь вот тоже зона для выступлений. Сюда приходят местные гонщики и тоже раздают какие-то автографы. Там есть симуляторы, на них можно сразиться даже с некоторыми местными пилотами. Здесь вот выставлена, видите, та самая Феррари, на которой ехал здесь Физикелло в цветах нашего соотечественника Жени Касперского. Он спонсор скудерии Феррари, ну и заодно нескольких команд тоже вот на Феррари, которые едут в Бланпене и так далее. Вот выставляют в такой хрустальной клетке свою машину. Там вот машина, обратите внимание, V8 суперкара. Это Келли, один из двух братьев, который, ну, один сейчас заканчивает уже карьеру, а другой из 4 Ниссанов-то, пожалуй, быстрее всех. Вот ветер, кстати, обратите, какое внимание. Прям на ваших глазах произошло крушение, так сказать, элемента декорации. И я подозреваю, что это не последнее сегодня, поскольку ветер, по прогнозам, будет усиливаться и усиливаться. Вот машина V8 суперкар. Вблизи, конечно, впечатляет, я могу честно сказать. А уж звук, когда ты слышишь этот 8-цилиндровый, это просто прелесть. Кстати, вот на стенде Астон Мартина тоже есть прибавление. Если вы помните, в начале уикенда мы смотрели, там была одна единственная машина, теперь уже целых 3. Здесь и DB11 есть, и Vantage, причем даже с открытым капотом. Тут не очень много видно. И, естественно, по традиции подогнали один из Red Bull'ов. Ну, понятно, что тогда он тем более не имел к Астон Мартину отношения, но вот так принято. Ну и ветер, обратите внимание на флаги, на деревья. В общем, все сегодня будет очень серьезно.